Всем привет! Сегодня расскажу о том, как включить счетчик кадров в Steam. Итак, для этого необходимо зайти в Steam, естественно, нажать в левом верхнем углу на Steam, зайти в настройки, далее выбрать в игре. Ну, вот мне уже выбрано, вы выбираете в игре. Ну а далее отображение частоты кадров. Выбираем в левом верхнем углу и высокий контраст счетчиков. Окей. Ну и давайте сейчас проверим, как это будет выглядеть в играх. Как видите, в левом верхнем углу теперь отображается счетчик кадров. Он, конечно, не особо большого такого шрифта, но вот так вот все выглядит.